Колючие динозавры, стегозавр. Пожалуй, самым узнаваемым динозавром является стегозавр, с его знаменитым костяным платином на спине и шипам на хвосте. Стегозавры – род растительноядных ящеров. Ученые предположили, что тело найденного ископаемого ящера было покрыто плотно прилегающими защитными пластинами, по аналогии с чешуйчатыми животными, отсюда и произошло название ящера. Впоследствии оказалось, что необычные костяные пластины располагались в два ряда вдоль позвоночника травоядного динозавра от шеи до хвоста. Останки самого крупного стегозавра были найдены Гоффаниелом Харризом Маршем, профессором палеонтологии в 1877 году, который дал название виду животных. Стегозавр отличался от всех ранее найденных динозавров с шипами. Например, у обнаруженного в Восточной Африке кентавра костяные пластины, проходящие вдоль позвоночника, переходили в шипы на хвосте. Хотя ученые-палеонтологи не пришли к единому мнению, для каких целей служили костяные пластины на теле стегозавра, совершенно понятным является факт, что стегозавры и другие шипастые ящеры. Исследователи полагают, что ответ на вопрос о предназначении пластин и шипов необходимо искать в образе жизни гигантов. Костяные пластины, расположенные вдоль позвоночника стегозавра. Еще одно предположительное назначение пластин – участие в процессе терморегуляции животного. Костяные выросты могли быть обтянуты кожей, помогали динозавру регулировать температуру тела. Голова стегозавра, как у других травоядных гигантов, была маленькой. Череп животного заканчивался так называемым клювом, который был заполнен мелкими зубами. Характерной особенностью шипастых вегетарианцев был невероятно маленький мозг, так стегозавр длиной тела около 9 метров и высотой 4 метра был обладателем мозга, как у небольшой собаки. Исследователи полагают, что травоядным динозаврам, просуществовавшим довольно длительный период эволюции Земли, такого объема мозга было вполне достаточно. Однако, палеонтологами была обнаружена еще одна полость для нервного центра, она была расположена в позвоночнике в области бедер животного. Ученые полагают, что такое утолщение то есть. В местечке Мирагай, недалеко от городка Лауренью, в Португалии, работникам нового университета Лиссабона Октавио Матиусом были обнаружены части скелета животного, принадлежащего к роду стегозавров. По мнению Матиуса, все особенности вновь обнаруженного вида Мирагай лангиколум говорят об экологическом многообразии стегозавров, согласно найденному материалу. Мирагайский экземпляр обладал шеей 1,5–1,8 метра, это составляет 30% общей длины тела животного, в то время как у вида Хуайянгосарус, который обитал 170 миллионов лет назад,